молитва это средство коммуникации с богом это то через что мы можем с богом соприкасаться без этого все остальное оно не имеет ни смысла ни значения И наша вера никоим образом не может проявляться без молитвы молитва это то что даровал нам бог для того чтобы мы с ним имели общение в книге пророка исаия 56 глава 7 стих Господь еще когда-то пророчествовал через пророка Исаия о том, что говорил Иисус. Вот Бог уже тогда называл дом молитвы, это место соприкосновения. Он говорит, я приведу израильский народ на святую гору мою и обрадую в доме молитвы. Все сожжения и жертвы их будут благоприятны на жертвеннике моем, ибо дом мой назовется домом молитвы для всех народов. Иисус Христос ожидает, что люди будут молиться ему, что люди будут с ним общаться, что люди будут соприкасаться с, с ним. Потому что Бог слышит молитву. Второе, Он отвечает на молитву. И Он действует в направлении молитвы. Бог всегда действует в направлении молитвы. Это всегда важно помнить. Это то, что сказал Бог, и это не отменяется. Это то, на основании чего мы всегда можем приходить к Богу в молитве. Аминь.